Короче, проблема такая. EJ20 турбо, 97 год. Двигатель застучал, провернула вкладыш, перебрали движок, завели, появился сразу легкий стучок. 5 часов машина проработала, что на холодную, что на горячую одинаково, короче. Ну и решили опять снять двигатель и найти причину стука. В процессе разборки выявили уже два косяка, не затянут ролик, вот этот был, и верхний распредвал впускной тоже слабенько как-то был затянут. Ну, сейчас снимаем бошки, будем разбирать блок и смотреть, что стук идет из блока.